Уважаемые коллеги, добрый день. Мы встречаемся в Дубне, одном из российских наукоградов. И все вы знаете, что вся его история – это хороший, яркий пример концентрации усилий государства, ученых, инженерных, образовательных школ, отраслей экономики, да, и без преувеличения всего общества на важнейших для безопасности и суверенитета страны направлениях. В этом смысле символично, что именно здесь, в Дубне, мы будем говорить о научно-технологических приоритетах текущего, сложного, непростого периода в развитии России. По моему поручению правительство и Российская академия наук подготовили перечень необходимых для страны важнейших наукоемких технологий. По сути, это прямые конкретные задачи для отечественной науки, системы образования и технологического бизнеса. Причем от решения этих задач зависит буквально все без преувеличения. И реализация наших сегодняшних планов, замыслов, устремлений и, безусловно, исторически, без всякого на то преувеличения, исторические перспективы российского государства. Говорю это без лишнего пафоса и преувеличения. Но прежде чем мы начнем работу, хотел бы поздравить членов Совета, отечественное и зарубежное научное сообщество и, конечно, коллектив Объединенного института ядерных исследований с действительно знаковым событием. Только что начались работы по технологическому запуску проекта НИКа. И с коллективами из Дубны, с учеными из других центров перед заседаниями Совета говорили о колоссальных возможностях НИКи. Вот руководитель проекта центра рассказывал подробно о том, как фундаментальные и прикладные исследования будут развиваться и оказывать самое благотворное влияние на развитие науки в нашей стране, исследований, причем не только фундаментальных, но и прикладных. Это наше мощное конкурентное преимущество. Нужно использовать его для создания суверенных, оригинальных, сквозных разработок, востребованных во всех сферах жизни, а также для других критически важных продуктов и сервисов. В целом для укрепления наших лидерских позиций по целому ряду направлений. Напомню, что именно такие положения мы зафиксировали в обновленной стратегии научно-технологического развития. При формировании этого документа мы исходили из следующего подхода. При всех возможностях, которые открывает России международная кооперация, а мы ее будем развивать, несмотря на какие-то ограничения, которые пытаются вводить в этом отношении из-за рубежа. Тем не менее, мы будем развивать это все, наши контакты, но нужно рассчитывать прежде всего на себя, на свою науку. Ну, не только рассчитывать, а развивать ее прежде всего, конечно. Поэтому столь важно, что наши ученые идут вперед, достигают новых значимых результатов. Как вы знаете, только что вчера мы вручали государственные премии в области науки и технологий отечественным исследователям. И по целому ряду направлений они стали первыми в мире. И хотел бы еще раз поблагодарить вас и всех ваших коллег за выдающиеся достижения. Важно, чтобы все наши фундаментальные научные заделы получили свое развитие и позволили сформировать в России новые отрасли и рынки. Для этого сейчас готовятся к запуску национальные проекты технологического суверенитета. Сегодня хотел бы особо сказать об их научной составляющей, которая, подчеркну, и должна служить базисом для достижения прорывных результатов в интересах российских семей, нашей экономики и социальной сферы, укрепления обороноспособности и безопасности российского государства. Что хотел бы отметить? Первое. Уже сейчас при формировании технологических проектов нужно обозначить четкие требования к их конечным результатам. А это конкретные продукты, услуги, создаваемые на основе важнейших наукоемких технологий. И здесь критически важно предусмотреть объективные, но при этом жесткие сроки реализации таких решений от формирования научного задела до тестирования, обкатки технологии и передачи ее в серийное производство.
Второе. Еще 3 года назад мы начали выстраивать всю систему планирования и управления научно-технологическим развитием. Совет по науке и образованию был наделен полномочиями по выработке всех стратегических решений в научно-технической сфере. А правительственная комиссия по научно-технологическому развитию получила право оперативного управления в области научно-технической политики. Сейчас необходимо обеспечить эффективное управление научными блоками нацпроектов технологического суверенитета. Они должны быть самым тесным образом скоординированы между собой, что требует четкого взаимодействия ведомств, исследовательских институтов, вузов, предприятий, высокотехнологичных компаний. Весь наш научный, технологический, образовательный и производственный потенциал в полном смысле слова нужно собрать в единый кулак. И распыление здесь сил, средств недопустимо. В этой связи вызывает вопросы ситуация, когда одной научной тематикой, причем с разной степенью успешности, занимаются десятки организаций, а другие, не менее важные для страны направления, остаются, что называется, неприкрытыми. Поэтому я прошу еще раз внимательно посмотреть на общее планирование и реализацию НИОКРов. Хотел бы здесь услышать ваши конкретные предложения на этот счет. Конечно, понятно, еще в советский период мы это знаем, проходили, когда несколько центров работают над одной и той же темой, в общем, может быть, это неплохо, создается конкуренция, и продукты получаются интересные, но распыляться нельзя, вот в чем все дело. Вот, это такая тонкая грань, надо найти серединку золотую. Далее, важнейший вопрос не только для технологических, но и для всех национальных проектов – это, как известно, подготовка кадров. И здесь также важна консолидация усилий всех уровней образования. Так мы уже много говорим о том, что нам нужны не только отдельные выдающиеся физмат-школы. Необходимо именно повсеместно и в крупных городах, и в небольших населенных пунктах добиться высокого уровня подготовки учеников по математике, физике, по другим естественно-научным дисциплинам. Вот руководитель этого центра сегодня мне с сожалением сказал, провели на исследования, да, в школах, и большинство учеников старших классов кем хотят быть? Блогерами. Блогерами. Виктор Антонович, блогерами хотят быть, не учеными. Но, вы знаете, это все конъюнктура сегодняшнего дня. И понятно, еще позавчера еще хуже было. Еще неизвестно кем, то есть известно кем хотели быть. Вот. Но интерес к науке, к высшему образованию растет, мы это знаем. И это статистика. Поэтому вот эти тренды, вот эти тенденции нужно поддержать. Повторю, ситуацию нужно менять кардинально и делать это в короткие сроки. А значит, уже сейчас закладывать все необходимые системные решения в готовящийся нацпроект «Молодежь и дети». Я прошу правительство и Президиум Совета по науке и образованию взять эту работу под особый контроль. Речь прежде всего о том, чтобы качественно усилить подготовку будущих учителей, выстроить механизмы привлечения для работы в школах талантливых выпускников вузов, кратно расширить возможности для переподготовки уже работающих педагогов, в том числе на базе ведущих вузов, научных организаций и технологического бизнеса. Четвертое – это вопросы финансирования науки. Механизмы выделения средств для проведения передовых исследований в нашей стране должны быть более удобными и более гибкими. Тут нужна не бюрократическая формалистика, а именно четкость, ясность, прозрачность и объективность. Важно, чтобы ученые четко понимали перспективы и могли строить долгосрочные планы. В этой связи финансовое планирование бюджетных расходов на науку должно в обязательном порядке строиться минимум на 6-летний период, а где необходимо и на большую перспективу. Горизонт планирования научных исследований, здесь люди, которые знают это лучше, чем я, он должен расширяться. Чем дальше, тем
эффективнее будет конечный результат. Повторю, в послании, а затем в майском указе мы зафиксировали, что к 2030 году увеличим внутренние затраты на исследования и разработки не менее чем до 2% ВВП. Понимаю, что и этого мало, но мы должны к этому стремиться и добившись этого результата, безусловно, должны идти дальше, в том числе за счет двукратного роста инвестиций в науку и технологии со стороны частного бизнеса. Прошу сегодня представить конкретные предложения по механизмам участия компании в ускоренном создании отечественных передовых решений на всех этапах. Здесь важно использовать опыт Российского научного фонда, федеральных научно-технических программ в области сельского хозяйства, генетики и так далее. Пятое. Важнейшую роль на всех этапах формирования и реализации нацпроектов технологического суверенитета призвана играть Российская академия наук. В том числе такие нацпроекты должны пройти обстоятельную экспертизу со стороны РАН. Напомню также, этот вопрос стоял президент РАН при нашем недавнем общении и обсуждении этих вопросов. Я полностью это поддерживаю. Напомню также, что мы усилили роль РАН в научно-методическом руководстве деятельностью академических научных институтов, независимо от их ведомственной принадлежности. Прошу президента РАН Геннадия Яковлевича Красникова рассказать о том, как Академия уже выстраивает эту работу. Мы договаривались об этом, и уверен, что президент готов к этому. Уважаемые друзья, недавно с коллегами из правительства, губернаторами говорили о том, что мы все сегодня должны работать по-особому, в особом боевом режиме. Надеюсь, что и по этому направлению работа будет выстраиваться именно так. Это в полной мере касается науки. Поэтому в рамках технологических нацпроектов мы впервые в современной истории максимально плотно интегрируем, подчиняем работу ученых к достижению национальных целей развития. Повторю, такое решение абсолютно закономерно. Конечно, я понимаю, мы сейчас вот здесь только что обсуждали, есть вопросы фундаментальных исследований. Все это отдельная тема, но тем не менее. И вокруг таких исследований сразу вырастает целый комплекс вопросов, которые так или иначе относятся к прикладной деятельности. В условиях санкций, растущей технологической конкуренции востребован вклад в общее дело каждого научного института, каждого исследовательского коллектива, каждого академика, профессора, научного сотрудника, аспиранта. И важно делать, скажу простыми словами, не только что хочется, что умеем, что престижно и выгодно, но и то, что нужно для Отечества. Вместе с тем, наряду с решением текущих перспективных задач, российская наука должна готовить основу для создания продуктов и услуг следующего технологического уклада. Вот об этом я сейчас только что и упомянул. Открывать новые, пока еще неведомые горизонты. А значит, фундаментальные поисковые исследования в России должны вестись не менее широким фронтом. Причем не только в интересах нашей страны, но и мировой науки. С опорой на весь спектр возможностей отечественной научной инфраструктуры и обязательно, как уже говорил в начале, при тесном международном сотрудничестве с теми, кто к этому готов, с теми, кто хочет с нами работать. А таких не просто немало, таких в мире много, если не большинство. В этой связи о новом решении, которое мы приняли совсем недавно, будет существенно расширена программа мегагрантов, увеличено ее финансирование, включены новые направления, а также предложены более эффективные механизмы распределения грантов с помощью Российского научного фонда. Эти меры позволят поддержать новые крупные научные проекты, привлечь на работу в Россию хороших ведущих специалистов, причем так, как это было и за последнее время, специалистов из разных стран мира. Правительство получит на этот счет соответствующие поручения. Да мы, собственно говоря, поручения? Мы это с коллегами обсуждаем, у нас здесь единое мнение. Ход реализации этой программы, конечно, будем держать под постоянным контролем. Пожалуйста, слово Дмитрию Николаевичу Чернышенко. Прошу вас. Спасибо большое, уважаемый Владимир Владимирович, и спасибо отдельное за обновленную стратегию научно-технологического развития. Для нас сейчас это базовый
документ, который позволяет рассчитывать на свою науку, который стал ответом на те вызовы, связанные с беспрецедентным давлением на нашу страну, с которым мы столкнулись. Крайне важно о том, что вы сказали, что стратегия предполагает увеличение затрат на науку до уровня не менее 2% ВВП к 2030 году. Эта задача также нашла отражение и в вашем послании Федеральному собранию, и в обновленном указе о национальных целях. И я хочу проинформировать, что мы совместно с Минфином, Минобрнауки уже прорабатываем этот вопрос. По оценке Минэкономразвития номинальный ВВП к 2030 году достигнет примерно 288 триллионов рублей. И наша задача обеспечить рост расходов на науку в разы от текущих значений до 2% ВВП. А это означает, что для достижения этого показателя в рамках бюджетного планирования, и спасибо, что расширяете горизонт, минимум на 6 лет, но нам понадобятся дополнительные серьезные средства уже в 2025 году. Но есть хорошие новости, мы наблюдаем хорошую динамику. За последние 6 лет общий объем расходов федерального бюджета на науку в нашей стране вырос на 68% до 597 миллиардов рублей. Вас вчера как раз за это благодарили лауреаты на награждении. И общий рост внутренних затрат на исследования и разработки вот уже год к году, последние 3 года превышает 10% в год. Для стимулирования инвестиций мы также расширили повышающий коэффициент 1,5 это льгота на расходы на неоктер. Совместно с бизнесом прорабатываем конкретные меры по поэтапному увеличению уровня частных инвестиций. Он по предварительным оценкам за 2023 год составил 36%. Это хороший рост в последнее время. Это вклад корпоративного сектора науки, компаний с госучастием, институтов развития. Мы совместно с Минэкономразвития, с Минфином подготовим для наших компаний соответствующие директивы и показатели эффективности, чтобы следить за тем, как они поддерживают исследования по приоритетным наукоемким технологиям и оценивать их общий вклад в затраты на исследования и разработки. И таким образом существенно повысим эффективность расходов на науку. По итогам прошлого совета вы поручили нам разработать проект перечня приоритетных направлений научно-технологического развития и важнейших наукоемких технологий. Они направлены на реализацию как раз вот этой обновленной стратегии. Там 7 приоритетных направлений, 28 важнейших наукоемких технологий, о которых Геннадий Яковлевич расскажет. Самое важное, что все эти проекты прошли и экспертизу научно-технического совета, который Геннадий Яковлевич возглавляет, и рассмотрены всеми органами исполнительной власти и одобрены на комиссии. Дальше у Дмитрия Анатольевича на президиуме совета мы подробно их тоже доложили, и они были рекомендованы к рассмотрению сейчас на совете у вас. Правительство планирует использовать утвержденные вами представленные перечни по целому ряду направлений для фокусировки усилий. Во-первых, эти перечни будут учитываться при формировании национальных проектов технологического лидерства, о которых вы сказали, разработка которых идет в исполнении вашего указа национальных целей. Также с учетом этих перечней будет осуществляться разработка и корректировка всех стратегических и программных документов, которые у нас есть. Это как госпрограммы, ФНТП, ВИП-ГИЗ, отраслевые стратегии и так далее. Во-вторых, при осуществлении мер поддержки научной, инновационной деятельности, при формировании новых инструментов такой поддержки также будем использовать. Например, Государственный научный центр Российской Федерации или научно-образовательный центр будет ими руководствоваться. И в-третьих, при бюджетном планировании расходов на научные исследования, разработки также будем руководствоваться этими приоритетами. Хотел бы также сказать, что в соответствии с вашим поручением, вы сейчас тоже это в выступительной части упомянули, у нас часть мероприятий будет включено в национальный проект «Молодежь и дети», чтобы обеспечить поддержку молодых и перспективных исследований в рамках реализуемого по вашему решению десятилетия науки и технологий. Это и программа мегагрантов, о которой вы сегодня говорили с учеными, и многие другие. И крайне важно, что эти программы действительно востребованы, и они подтверждены временем. С 2010 года по вашей инициативе они осуществляются, и мы сегодня все услышали от вас указания, и, безусловно, будем их выполнять. Реализация этих приоритетных направлений и создание наукоемких технологий будет учитываться также и
при проведении мониторинга реализации стратегии научно-технологического развития. Вот в частности, при проведении комиссии по НТР оценки эффективности мер и инструментов господдержки в области научно-технического развития будем ими руководствоваться. Потребуется, конечно, пересмотр правовой базы и некоторых программных документов в области науки и технологий, но, конечно, мы будем это делать. Также, как было вами отмечено на пленарном заседании Питерского экономического форума, в этих проектах будет реализован целый спектр решений, включая популяризацию науки, подготовки кадров, поддержку научных разработок. Я бы хотел высказать предположение о том, как организовать эту работу. Мероприятия, которые направлены на кадровое и научное обеспечение таких проектов, они должны быть систематизированы в единой логике и привязаны к соответствующим показателям. И есть хороший пример уже, национальный проект беспилотной авиационной системы, который по вашему поручению уже реализуется. В него включены два ФЕД-проекта, это кадровое обеспечение и перспективные технологии беспилотников. И мы должны четко понимать, какое количество специалистов необходимо подготовить по каждому из направлений и сформировать блоки специализированных мероприятий. Например, для отрасли беспилотников мы подготовим более 1 миллиона специалистов к 2030 году, и в эту работу уже включены 42 800 школ и организаций СПО и 70 организаций высшего образования. И ФЕД-проект «Перспективные технологии для беспилотников», он сфокусирован на 9 приоритетных направлениях технологий, и в той логике как раз и сформирован блок научных мероприятий. Поэтому для обеспечения такого системного подхода прошу поддержать формирование в структуре национальных проектов технологического лидерства всегда обязательное наличие отдельного ФЕД-проекта, либо двух самостоятельных, которые включать будут и подготовку специалистов, и научные составляющие. Качественная экспертиза этих ФЕД-проектов будет обеспечена научно-техническим советом комиссии по НТР под руководством Геннадия Яковлевича Красникова. Поэтому прошу поддержать предложения и проекты этих перечней. И в заключение хочу отметить, что по вашему поручению была запущена 6-я подпрограмма программы фундаментальных научных исследований, и она обеспечит создание научно-технического задела в интересах обороны и безопасности государства, прежде всего решение задачи СВО. И здесь крайне важно, что Геннадий Яковлевич выстроил работу, что квалифицированным заказчиком в ней выступают генеральные конструкторы и предприятия УПК. И сейчас готовится стратсессия, я знаю, на базе ЭРы с Денисом Валентиновичем, где мы еще подумаем, как расширить эту программу и будем дальше работать при формировании квалифицированного заказа на конкретные результаты исследований для обеспечения нужд нашей армии от Минобороны до предприятий ОПК. Доклад закончил. Спасибо большое, Дмитрий Николаевич. Геннадий Яковлевич. Да, глубоко уважаемый Владимир Владимирович, хотел бы отметить, что нами была большая проведена работа по формированию приоритетов научно-технологического развития. И была привлечена здесь не только Академия наук, но и широкая научная общественность, в том числе представители высокотехнологичных компаний. Мы это подробно обсуждали на научных советах и на научно-техническом совете комиссии по научно-технологическому развитию, который образован в соответствии с вашим указом. Хотел бы отметить, что мы специально в состав этого совета ввели представителей ведущих направлений и минимизировали там руководство членов Академии наук, чтобы было как можно больше вовлечено у нас специалистов в обсуждение вопросов. При формировании приоритетов мы исходили из нескольких таких принципов. Ну, первое, их количество не должно быть большим, поэтому мы остановились только на 7 таких очень важных особо приоритетов, которые были одобрены на комиссии и на президиуме Совета. Особо отмечу, что все эти приоритеты, они возникли не с пустого места, они имеют преемственность. Мы специально отслеживали, чтобы была преемственность с существующими программами, постановлением правительства принято.
При этом были сформированы приоритеты, которые учитывали не только перспективу мировой науки, как видится на сегодняшний день, они развиваются, но и задачи, стоящие перед нашим государством, то есть те вызовы, которые сегодня актуальны. Но и особенности страны – это, конечно, ее территориальная протяженность и многонациональность. Хочу отметить, что эти 7 таких приоритетов – это высокоэффективная ресурсно-сберегающая энергетика, это превентивная персонализированная медицина и обеспечение здорового долголетия, это высокопродуктивное и устойчивое к природным изменениям сельского хозяйства. Это безопасность получения, хранения, передачи и обработки информации, данных. Это интеллектуальные, транспортные и телекоммуникационные системы, включая автономные транспортные средства. Это укрепление социокультурной идентичности и уровня образования российского общества. И, естественно, адаптация к изменениям климата, сохранение и рациональное использование природных ресурсов. Помимо этих 7 таких сквозных направлений, нами представлена еще 21 критическая технология, которая расписана к каждому этому направлению. И 7 сквозных технологий, которые пронизывают все вот эти, в том числе и критические технологии. Также отметил бы, что в описании каждое слово, оно имеет особый смысл и подразумевает определенный спектр направления, что мы обсуждали. После проведенной работы нам представляется, что мы нашли практически полный консенсус среди специалистов, и поэтому Российская академия наук также просит поддержать представленный материал. Я хотел бы еще, уважаемый Владимир Владимирович, остановиться на еще одном вопросе, который вы затронули, я вынужден ответить, это по научно-методическому руководству. Это действительно сегодня актуальнейший вопрос, потому что мы считаем, что те вызовы, которые стоят перед нашим государством, и та существующая ранее система научно-методического руководства, она не отвечала этим вызовам. Во-первых, вы абсолютно правильно говорили о том, что фундаментальные поисковые исследования они должны идти широким фронтом, поскольку в фундаментальной науке всегда присутствует фактор случайности. И много наших таких мировых открытий, они с учетом этого фактора. Мы зачастую не знаем и точно не можем прогнозировать, где произойдет такой прорыв. И чтобы быть готовым к такому прорыву, даже если он произойдет не в России, в нашей науке должны быть квалифицированные специалисты, которые готовы подхватить сразу же это направление. Вот, к сожалению, мы, проведя анализ, мы обнаружили следующий момент, что сегодня многие наши институты не имеют утвержденной долгосрочной программы научных исследований, и, соответственно, нет мониторинга ее выполнения. К сожалению, сегодня мы видим, что научный профиль институтов размыт, и даже название институтов, которое была заложена их специализация, уже зачастую не совпадает с тематикой, которой они занимаются. Также анализ, который мы провели, он показывает такой островковый, разорванный характер научного ландшафта, о чем вы также говорили. То есть у нас есть пустоты, где нет фактически госзаданий, институты не берут по целому ряду перспективных направлений. А есть островки, где десятки научно-исследовательских институтов занимаются, по сути, одной и той же тематикой. Еще можно было бы как-то представить, что конкуренция должна быть, 5 институтов. Но нередки случаи, где до десятки, до полусотни научных организаций у нас занимаются одной популярной тематикой с разной степенью эффективности. И вот в соответствии с вашим поручением от 6 мая это призвано исправить эту ситуацию. Нам подготовлено предложение по совершенствованию научно-методического руководства, и сегодня они оформлены, и мы их представляем в правительство Российской Федерации, чтобы они получили закрепление в постановлениях правительства. Нам предусматривают следующее, что
Существенная роль здесь будет отведена тематическим отделением Академии, которые совместно с ведомствами, с научными советами должны утвердить долгосрочную программу научных исследований по каждому институту. И мы это должны сделать до ноября месяца этого года, и потом взять эту работу, конечно, на постоянный мониторинг. Второй момент. Мы, конечно, сегодня опять к ноябрю должны сделать таким образом, чтобы госзадания на следующий период уже были сформированы с двумя принципами. Первое, они должны быть охвачены весь исследовательский фронт. И там, где мы видим, что несколько у нас там десятков институтов занимается этим, мы должны предложить им поменять тематику и выбрать из банка востребованных исследований. Мы сегодня с ведомственными, с научными советами, высокотехнологичными компаниями формируем такой банк востребованных исследований. И, кстати, вот в обновленной стратегии появился даже термин такой, как квалифицированный заказчик. Я хотел бы отметить, что вот та 6-я подпрограмма, которую мы запустили в прошлом году, мы ее запустили фактически с ноября прошлого года. Она именно сформирована с учетом квалифицированного заказчика, где у нас все генеральные конструктора и руководители приоритетных направлений являются заказчиками. И, кстати, мы за полгода уже получили существенные результаты, которые связаны и с обнаружением беспилотных средств с высочайшей вероятностью. И Созинов Павел Алексеевич просто заинтересованный там. И в области новых двигателей, как для гиперзвука, так и для тактических ракет, которые более эффективны становятся. Ну, я могу отдельно рассказывать по этому вопросу, что когда сформирована правильная программа, когда есть квалифицированный заказчик, то более эффективно идет работа, потому что научные коллективы начинают четко понимать, какие перед ними стоят задачи. Хотел бы также отметить, что и сегодня мы это обсуждали, что мы должны сегодня вот государственные задания очень четко состыковать с грантовой поддержкой наук. И вот сегодня, я считаю, у нас в связи с приходом нового руководителя по Российскому научному фонду мы такую синергию мы обеспечим для того, чтобы это в едином цикле и грантовые, и госзадания работали. Глубоко уважаемый Владимир Владимирович, мы рассчитываем, что усиление научно-методического руководства со стороны РАН по совершенствованию механизма приведет к более высоким результатам в науке и позволит эффективно распределять наши ресурсы. Спасибо. Спасибо большое. Пожалуйста, Владимир Александрович Беспалов, генеральный директор Российского научного фонда. Глубоко уважаемый Владимир Владимирович, вы в своем вступительном слове просили предоставить конкретные предложения, как компании должны ускорить создание передовых решений на всех этапах. Я хочу доложить, как это было сделано в Российском научном фонде на проектах, связанных с микроэлектроникой. На первом этапе за счет собственных средств и за счет средств заказчика был запущен пилотный проект по созданию СВЧ-транзисторов с параметрами, существенно превышающими те, которые доступны сегодня для российских приборостроителей. Работы были начаты менее года назад, но уже сегодня идут испытания изделий, созданных с использованием этих приборов. Одновременно был запущен сбор предложений от заинтересованных в результатах научных исследований российских компаний и институтов, работающих в области микроэлектроники. Для финансирования, которое велось за счет средств Минпромторга, были отобраны 83 проекта, позволяющие расширить узкие места в уже реализуемых окрах и создать задел на будущие работы. Результатами этих проектов должны стать новые технологии, прототипы, опытные образцы. Достижение этого результата гарантируется сочетанием высокопрофессионального экспертного отбора тематик и проектов, грантового финансирования со стороны фонда
и сопровождением и софинансированием со стороны заинтересованных производственных компаний. Очень важно, что эти компании с самого начала выступают в роли квалифицированного заказчика и партнера, разработчика, исполнителя на всех этапах выполнения проекта. Такой механизм позволил проводить декомпозицию сложных технологических задач и находить их эффективное решение. В качестве примеров можно привести ряд проектов по созданию методов входного контроля частоты различных технологических сред, без которых невозможно достижение, например, стабильного выхода годных изделий микроэлектроники. Другой пример связан с интеграцией компетенций 3 академических институтов Университетского научно-исследовательского центра, находящихся в различных регионах страны, которая позволяет решать задачу разработки и производства фотонных интегральных схем для телекоммуникационного и оборудования и центров обработки данных. Аналогичная работа сегодня ведется по другим направлениям с компаниями Сибур по разработке катализаторов для химической промышленности, ЭФКО по созданию высокопродуктивных кормов и продуктов питания, Эрфарм и по созданию лекарственных препаратов. При этом ключевой задачей фонда по-прежнему остается формирование фундаментальных научных заделов по обсуждаемым сегодня на Совете приоритетам научно-технологического развития. Благодарю за внимание. Спасибо. Максим Яковлевич, по школам, по кадрам, пожалуйста. Президентский физико-математический лицей. Уважаемый Владимир Владимирович, это несколько неожиданно в свете обсуждаемого вопроса, но я попробую. Хотел бы сказать вот что. Значит, как вы правильно отметили в вступительном слове, все начинается со школы. Вот, я бы хотел отметить, что мы должны обратить особое внимание на школу основную, то есть до 9 класса. Говорить о том, как самоопределяются дети в 10-11 классе, уже поздно. Вот. В свою очередь, в основной школе я хотел бы обратить внимание на преподавание в 5, 6 и 7 классе. Это является фундаментом для всего остального. Я утверждаю, что если, например, математика в 5, 6, 7 классе преподана некачественно, то дальнейшее самоопределение ученика в область инженерных и естественно-научных специальностей уже невозможно. Блогером тогда хотя бы. Вот тогда блогером, креативным продюсером и бог знает кем. Вот. Я хочу обратить внимание на следующее идеологическое такое утверждение, о котором забывают, что образование происходит не только в интересах ребенка и семьи, но и в интересах общества и государства. И если обществу и государству нужны физики и инженеры, то, соответственно, ребенок и семья должны с этим смириться и пойти туда. Вот. Следовательно, нам нужны механизмы переориентации в эту сторону, включая те, которые каким-то образом противоречат желанию большого числа семей. То есть, в частности, там тем или иным способом, но обучение в 5, 6, 7 классе должно происходить достаточно сильным и достаточно серьезно. В принципе, хорошее математическое образование, естественно, научное, это конкурентное преимущество нашей страны, которая естественным образом сложилась там с 30-х годов 20 века. Я хочу обратить внимание, что, как мне кажется, большим дефектом системы общего образования является отсутствие некоторой жесткости. Приведу пример из литературы. В книжке Лазаря Лагина «Старик Хоттабыч» Волька Хостыльков в конце июня сдавал в 5 классе экзамен по географии. Не сдал, был отправлен на переэкзаменовку и так далее. Я абсолютно убежден, что до этого он сдавал экзамен по русскому языку, и по математике, и по истории, и по литературе, и по много еще чему другому. Сейчас такой жесткости нет, и практически до ОГЭ дети спокойно переходят из класса в класс, в огромном большинстве, не приобретая навыка систематической работы и не приобретая навыка серьезных умственных усилий. К сожалению,
или к счастью, изучение математики и естественных наук требует серьезных умственных усилий. Это серьезный умственный труд, в котором все три слова важны. Вот. Поэтому если достаточно жестко мы не будем требовать знаний, в том числе по этим дисциплинам, то, значит, успеха у нас не будет. У нас есть отрицательная динамика сдающих профильный ЕГЭ по математике. То есть это те, кто потенциально способен пойти на инженерные специальности. У нас с 420 тысяч в 2019 году стало 350 тысяч в 2023, и вот только что в 2024 году еще на 20 тысяч меньше, 330 тысяч примерно. Вот, поэтому без того, чтобы мы сделали вот эту прививку в основной школе, мы никуда не сдвинемся. Вторая проблема, которая есть, о которой вы тоже упомянули и дали поручение по итогам Совета от 8 февраля, это улучшение подготовки учителей и ликвидация их дефицита. И здесь необходимо принять меры, которые как неотложные. Вот я настаиваю, что учитель физики, будущий учитель физики при поступлении в институт должен сдавать физику, математику, а не обществознание, как это сейчас принято. Давайте уже что-то с этим сделаем. Далее, сейчас средняя нагрузка учителя математики 1,5 ставки – это много. Вот, полагаю, что нужно сделать некую систему мер, и ваше поручение правительству подготовить соответствующую перечень мероприятий, и там, я думаю, что с этим справиться, которые позволили бы привлечь учителей, в том числе выпускников, и не обязательно педагогических специальностей. Отдельная проблема, вот мы проводили заседание Ассоциации школ-партнеров Сириуса и анализировали, например, в Новосибирском педагогическом институте свыше 150 бюджетных мест на специальность реклама, связи с общественностью и туризм, и при этом только 17 бюджетных мест учителей химии. Вот, мне кажется, что эта диспропорция должна быть в обратную сторону. Поэтому вот заканчиваю выступление, значит, первое, что ключ всех проблем – это 5, 6, 7 класс. Вот. Второе, что у нас есть способы достаточно быстро привлечь людей в педагогическую профессию, плюс обеспечивать так, чтобы это было достаточно живое, подвижное, интересное дело. Вот, с помощью того перечня мероприятий, который мы создадим. Спасибо. Спасибо вам. Вот по поводу жесткости вы вспомнили про старика Хаттабыча. Он, как известно, людей, которые в парикмахерской находились и подсмеивались над Волькой, которого вы вспомнили, он превратил их в баранов. Он их наказал за плохое поведение. Но у самого Вольки он хотел им как лучше сделать. У него начала расти борода и усы, и мальчик не знал, что с этим делать. Я в связи с чем? Он хотел как лучше, вот, старик-то. Вот, сделал так, что ребенок не знал, как жить дальше. Вот вы сказали, что и дети, и семьи должны смириться с тем, что нужно для государства. Как-то это звучит жестковато. Хотя, конечно, определенная жесткость нужна, но вот как бы не получилось так, чтобы мы хотим как лучше, а получится как всегда. Поэтому мне думается, я, если вас правильно понял, нужно просто создать условия для того, чтобы люди захотели, чтобы это у них мотивы возникли, мотивация возникла. А здесь, конечно, государство многое должно сделать. Над многими вещами поработать. Конечно, но старик Хаттабыч был неквалифицированный заказчик. Дальше не буду ничего комментировать, я с вами согласен. Так, коллеги, какие есть еще замечания, предложения? Да, Виктор Антонович, пожалуйста. Да, прошу вас. Я хотел прежде всего сказать, что мы находимся в Институте ядерных исследований, к созданию которого Московский университет имел непосредственное отношение. В 1960 году мы образовали филиал, здесь работают 2 кафедры,
И все выдающиеся вот портреты, которые здесь висят, это все профессора Московского университета. Таким образом, все выпускники нашего филиала, 2 кафедр, оставались работать в этом институте. Мы недавно подписали, Григорий Иванович, новый договор о более широком нашем филиале, не только 2 кафедр физфака, а широком, и новое соглашение, и это как бы аксиома, что мы к этому институту имеем непосредственное отношение. И руководили многие годы этим институтом наши профессора. И я хочу поблагодарить за приглашение здесь находиться. Значит, я несколько слов хочу сказать об поддержке вот тех решений и тех направлений, которые сказали все предыдущие, вы сказали и докладчики. Так сказать, какие институты развития мы должны создавать, чтобы сделать дело. И вот несколькими такими фактами я хотел поделиться. Первое. Это вот научно-технологический центр «Долина». Вот 2 слова о ней. 17 гектаров земли, 7 кампусов, 2 построены, 2 строятся. 1 строится за счет средств участников, то есть уже не бюджетных средств. Таким образом, «Долина» как бы состоялась. Что в ней есть? 160 компаний, 6 тысяч заявок и уже несколько миллиардов оборота денег в этой долине. Если мы правильно удержим вот развитие этой долины, там, убережем ее от приватизации, потому что все хотят приватизировать что-то себе, Владимир Ильич, это будет одно из таких важных институтов поддержки наших научных исследований и, главное, технологий. Поэтому я обращаюсь с просьбой вот как бы нам помочь выстоять в этом направлении. Второе. Это вот мое наблюдение, как в университетах организовывать поддержку наших проектов. Но есть факультеты в университетах, и они, конечно, замкнуты на своем направлении. Математики на математике, биологи на биологии, а наука другая. И вот в Московском университете я создал 7 научно-образовательных школ наряду с факультетами. Факультеты работают. Это школы по комплексным направлениям, то есть не только математика, например, космос или науки о мозге и так далее. И вот в этих школах, это как бы грантовая поддержка, 1500 ученых, и большая часть из них молодых. Таким образом, вот такая поддержка межфакультетской тематики оказалась очень важной. И еще один проект, который работает в университетах, это создание институтов внутри университета, конкурсных, по таким новейшим направлениям, о которых говорили. Искусственный интеллект, или там изучение мозга, изучение проблем космоса, нефти и газа. Вот в Московском университете мы создали 20 таких конкурсных грантовых институтов. И надо сказать, что они работают, в них работают 1000 ученых Московского университета. В Московском университете сохранилось 3500 научных работников, не только профессоров, но и научных работников. И еще одном проекте, извините, но я должен о нем сказать, о кампусе. Сейчас у нас в стране реализуется программа университетских кампусов, и это очень прекрасно. Многие нобелевские лауреаты говорили, что будущий университет – это его кампус. И вот если вспомнить 1953 год, строительство Московского университета, в трудное время для страны, но это же перевернуло вообще взгляд на университетское образование в мире. Он стал символом образования, это факт. Московский университет стал символом образования, вот это здание стало. Кампус сыграл колоссальную роль. У нас вот в кампусе есть земля, вот долина, в том числе мы ее отдали фонду. И есть оставшаяся земля. Владимир, я очень просил бы и Дмитрия Николаевича поддержать наш Московский университет, программу вот современных кампусов и завершить то, что сделает Московский университет снова символом уже на новом этапе образования. Вот это действительно, я говорю, понимаю, что так должно быть. Спасибо. Григорий Владимирович, тоже есть предложение подобного рода. Да, пожалуйста, Григорий Владимирович. Спасибо, Владимир Владимирович. Ну, немножко неожиданно тоже. Я прежде всего хотел бы поддержать то, что говорили сегодня Дмитрий Николаевич и Геннадий Яковлевич.
И Геннадий Яковлевич, у него был такой более сфокусированный вопрос. Он говорил про технологические приоритеты. И надо сказать, что вот под председательством Дмитрия Анатольевича на президиуме мы очень подробно, долго, действительно, детально все разбирали. И мне кажется, что список, который вот президиум одобрил, и который несколько месяцев вот вырабатывали большим сообществом, он хороший, правильный, его надо фиксировать. Потому что у нас, по-моему, с 2011 года не было вот такого шага, да, по тому, чтобы выработать вот самые главные приоритеты и сфокусировать на них все и грантовые, и фундаментальные, и госзадания и так далее. Вот, поэтому я бы вот, ну просто как выступая сейчас как член Совета, я бы выступал за поддержку вот представленного перечня. Второй момент тоже совсем кратко. Мне кажется, вот у Дмитрия Николаевича просто немного не хватило времени. Он рассказал в целом вот про те преобразования, которые сейчас проходят. И так акцент на то, что, ну вот смотрите, у нас действительно, у нас же был целый национальный проект, который назывался «Наука и университеты». 6 лет, по-моему, да, этот был национальный проект. Он, мне кажется, дал вообще то, что все люди видят слово «наука» в главнейших государственных приоритетах. Это дало колоссальное, ну, такое вдохновение, что ли, в обществе и подъем. И вы сказали в своем слове, и вот на встрече с учеными, что количество интересующихся наукой сейчас резко растет. Действительно, мы это видим, правда. А вот этот проект «Наука и университет», он заканчивает свое действие в 2024 году. У нас дальше будет новый набор национальных проектов. И, может быть, и правильно, что будет такой вот, ну, большой национальный проект технологического лидерства, и в нем я вот очень горячо поддерживаю инициативу Дмитрия Николаевича, что там должно быть, может быть, даже не один, а 2 федеральных проекта, в которых были бы слово «наука» и «технологии». Потому что вот нам, мне кажется, нужно вот, так сказать, унаследовать и преемственность эту сохранить. И, конечно, вот, знаете, просто по горячим впечатлениям встречи, которую вы сейчас провели с нашими учеными, значит, вот те инструменты, которые популярны, востребованы, и президентская программа РНФ, и мегагранты лаборатории, и молодежные лаборатории, и НОЦИ, и НСМУ, конечно, они должны быть сфокусированы на тех приоритетах, технологиях, которые мы сегодня обсуждаем, и, надеюсь, будет общее мнение одобрить, и чтобы они обязательно перешли в этот новый набор федеральных проектов, посвященных науке и технологиям. Вот. И, ну, просто реагируя на ваш посыл, вы сказали, что у нас тоже есть предложение. Да, действительно, мы в Дубне, я вот вам рассказывал, я не буду сейчас злоупотреблять временем. У нас тоже есть очень успешный проект «Наука, образование, международное сотрудничество и инновации». Особая экономическая зона сейчас, территории особых экономических зон получили возможность создавать университетский кампус. У нас есть, на мой взгляд, фантастически интересный проект, который поддерживают крупнейшие индустриальные партнеры. И, вы знаете, инвестиции в особую экономическую зону Дубна в 5 раз больше частные, чем государственные. 15 государственных миллиардов, 75 частных. И мне кажется, это очень хорошее, правильное место, где вот этот треугольник Лаврентьева, мы с вами сегодня говорили, сделать современным. Такой настоящий международный парк науки и технологий, в котором добавление к Лаврентьевскому треугольнику международка возникает, и инвестиции иностранных партнеров, и финансовые механизмы, новые инструменты от частных партнеров, желающих вкладывать в технологии. И, конечно, комфортная городская среда, которую вы поддержали. Я выступал с ним на предыдущем, точнее, президентском совете. Спасибо, Владимир Владимирович. Ну, все хорошо знают, что у нас программа создана по этим кампусам. Она разноплановая и в целом-то рассчитана не только на создание благоприятной среды для исследования, для жизни молодых людей, будущих и уже начинающих исследователей, но и на то, чтобы и общественное пространство развивать, сделать их безопасными, комфортными. 25 проектов уже отобрано к 30 году они должны быть реализованы, и еще 40 проектов мы намечаем. Поэтому, что касается Дубны, то здесь нужно, чтобы вы вместе с губернатором сформировали предложения, и будем проводить следующие конкурсы. Можно их нужно
Уже. Прекрасно. Может, Дмитрий Николаевич что-то добавит? Дмитрий Николаевич. Да, совершенно верно. Третья волна отбора планируется где-то в третьем квартале. Минобрнауки ее будет делать. Мы с Георгием Владимировичем уже обсуждали этот вопрос, и парк науки и технологий представляется очень серьезным конкурентом, чтобы те самые 40 кампусов у нас в итоге к 1936 году, как вы поручили, были. Спасибо. Прошу вас, Алексей Евгеньевич. Спасибо большое. Уважаемый Владимир Владимирович, во-первых, хотел бы начать со слов благодарности за то, что мы видели вчера, за вручение нашим товарищам, выдающимся ученым Курчатовского института госкорпорации «Росатом» государственной премии за разработку научно-технических основ, обоснование безопасности и создание стратегии развития атомных технологий четвертого поколения. Это для нас огромная и оценка, и аванс одновременно. И в этой связи позволю себе затронуть два вопроса. Владимир Владимирович, я понимаю, что я рискую дополнять президента Академии наук определенными соображениями, но все-таки осмелюсь это сделать. Мы абсолютно поддерживаем приоритетные направления, те 7 технологий, которые Геннадий Яковлевич докладывал, но вот в перечне критических технологий, на мой взгляд, все-таки неоправданно отсутствует упоминание ядерных технологий. Да, мы себя можем там угадать в технологиях создания энергетических систем с замкнутым ядерно-топливным циклом, в радиофармацевтических лекарственных препаратах, но вот ведь о чем говорил Григорий Владимирович, ведь важна не только работа, но и флаг, важны слова и названия, и в этом смысле, конечно же, критические технологии без упоминания ядерных... Алексей Евгеньевич, номер один. Технология создания высокоэффективных систем генерации, распределения и хранения энергии. Ну, я себя здесь в каждой строчке вижу, но слово «ядерный» здесь отсутствует. Извините за мою настойчивость, я не настаиваю, конечно, в вашем присутствии. Может быть, это раскрыть в каких-то других документах. Вы только что рассказывали мне о том, не вы, это был Ковальчук, да, значит, который рассказывал о том, что сейчас происходит в ядерной энергетике с учетом замкнутого цикла, да, когда ядерная энергетика становится в полном смысле безопасной. Ничего, что это не выбрасывается. Да? Но номер 2. Технология создания энергетических систем с замкнутым топливным циклом. Опять про вас. А вы говорите, что у вас ничего. Все только про вас. Алексей. Тогда перехожу ко второму вопросу. Да, пожалуйста. Нет, я просто хочу сказать, что мы внимательно все, мы несколько месяцев, и там можно и в других местах найти. Геннадий Яковлевич, защищайтесь. Перехожу к второму вопросу, и вы в своем вступительном слове четко поставили задачу перехода от критических технологий, от приоритетных направлений к нацпроектам и их развитию там. Вот, собственно, так и был сформирован нацпроект, который сейчас реализуется. Есть обоснование, есть опытно-промышленная часть, которую мы реализуем до 2025 года, и до 30-го и 36-го это уже, так сказать, промышленная индустриализация. Вот тот вопрос, который связан с финансированием, просто хочу привести один пример очень важный. Когда я еще в 2019 году Дмитрию Анатольевичу докладывал бытность его премьером, наше предложение по финансированию нацпроекта, мы входили с предложением 55 на 45, 55 средства госкорпорации, 45 бюджетные. По итогам 2021-2024 года у нас бюджетное финансирование 17,3%, а финансирование госкорпорации 82,7%. Но и мы собираемся вот это большое соотношение наших ресурсов и продлевать в следующем нацпроекте. Но, конечно, мы многие проекты делаем за счет кредитных привлеченных денег. Большая ставка, ЦБ борется с инфляцией, мы все это понимаем. Может быть, можно попросить Дениса Валентиновича, правительство посмотреть о возможности компенсации процентной ставкой именно для реализации критических технологий в рамках нацпроекта. Потому что, конечно, делать их исключительно за коммерческие деньги, ну а на самом деле у нас проекты длинные, поэтому кратно вырастает цена проекта, и эта прибыль в банке идет. Мы банки любим, но все-таки наука дороже. И еще две темы, связанные с нацпроектом. Первая, та, которая не стоит никаких денег, о которой тоже Григорий Владимирович говорил. Сейчас идет укрупнение нацпроектов, и большой энергетический нацпроект будет включать и наши федеральные проекты ядерные, и проекты,
скажем, Дениса Валентиновича по накопителям энергии, проекта Минэнерго, нам бы очень хотелось, чтобы флаг тоже был заметен, и чтобы слово «атом», Денис Валентинович, атомные технологии все-таки в названии нацпроекта присутствовали, а не только энергетические технологии. И последняя тема, которой мы, к сожалению, уделяем мало внимания в последнее время, но я уверен, что Геннадий Яковлевич и вот отсутствующий здесь Михаил Валентинович меня поддержали бы, в энергетических поколениях сегодняшнего и завтрашнего дня мы несомненные и идеологические, и технологические лидеры. Но человечество уже с 50-х годов, со времен Курчатова, Александрова, живет идеей токамаков, термоядерной энергетики. И, конечно же, здесь мы пока только идеологически подтверждаем свое лидерство. К сожалению, последние годы наши конкуренты в технологическом плане имеют гораздо большие заделы и гораздо более амбициозные планы, чем мы. Нам бы очень хотелось, чтобы при формировании нынешнего нацпроекта вот этому направлению, термояду, было уделено чуть большее внимание. Конечно, это задельные поисковые работы, их вообще невозможно делать за счет коммерческих средств. Мы готовы в коммерческих проектах больше взять нагрузку на себя, но здесь бы просили определенную помощь, содействие правительства Российской Федерации. У нас единая позиция, у нас сложена большая кооперация в этом направлении институтами Академии наук, с Курчатовским институтом, само собой. Но вот если можно было бы в протокольном режиме взять проработку вопрос увеличения и объема средств, и направлений работ по кафедре термоядерной энергии, конечно, вся отрасль была вам благодарна. Спасибо большое. Спасибо большое. Значит, вопрос. Мы сейчас сколько блоков строим за границей? За границей мы сейчас строим, два белорусских сдали 22 блока, и вот мы еще законтрактовали в вашем присутствии Узбекистан, так что у нас сейчас в заказах 39. 39 блоков. Так точно. А внутри страны? Внутри строим 2 на Курской, 2 на Ленинградской, 2 на Смоленской, 6. 6. А, да, еще прорыв, это тоже блок 7. Да. Значит, 39 за границей плюс 7 внутри страны. точно. Значит, тут 46 получается, да? Вот, 46 блоков. Я к чему? Так, чтобы все коллеги тоже были в курсе происходящих событий. Значит, вот из того, что мы строим, скажем, за границей, да, основное финансирование – это российское. Ну, сейчас уже 50 на 50. Ну вот, АКУЮ сколько на российского финансирования? 70%, да? Даже больше. А какой пока мы сами финансируем, только еще не начали. Ну да. А общая стоимость какая там на АКУЮ? Ну, в нынешних ценах это будет где-то 24-25 миллиардов. 24-25 миллиардов долларов полностью за счет России. А источник? Госкорпорация «Росатом» и якорное бюджетное финансирование. Якорное бюджетное финансирование на сколько процентов? Ну, пока, наверное, вот в нынешних затратах процентов на 30. Не, ну больше на самом деле. Больше. Там же уменьшается. Там же уменьшается больше. В некоторых проектах на 100%, вот как пример, 25 миллиардов долларов АКУЮ в Турции. Все за счет России. В основном это источник, так чтобы было понятно, это, значит, это из наших суверенных фондов. Вот. И вот это все, этим распоряжается Росатом. Алексей Евгеньевич молодец. Вот он распоряжается десятками миллиардов долларов и считает, что этого недостаточно. В основном это бюджетное, ну не бюджетное, государственное финансирование. Но молодец в том смысле, что это позволяет развивать действительно технологии. Это правда. И наверное, уровень финансирования со стороны государства, он должен находиться на таком экономически целесообразном уровне, который позволяет не только исполнять имеющиеся проекты, но и иметь горизонт планирования на ближайшее время. Что касается ядерной энергетики, но здесь вам, конечно, нужно объединять усилия с другими лидерами российскими, и в том числе с Курчатником. Объединять усилия, и тогда вот мы об этом говорили в начале, я об этом сказал, не распылять, а объединять.
И тогда и то, что нужно сделать со стороны государства, может оказаться критически важным. Вот вы поработайте, пожалуйста, на этом направлении. Мы будем иметь в виду и обязательно поддержим. Спасибо большое. Ну, просто не буду тратить время, но мы, конечно же, уже работаем с Курчатовским институтом, задача понятна, сделаем еще. Спасибо. Так, пожалуйста, что еще? Но, Алексей, ну, извините за простоту выражения, народ ошалел от этих цифр, понимаете, все замерли, не знают, чего и спросить теперь. Да, пожалуйста. Я хочу поблагодарить Геннадия Яковлевича за проработку этих направлений и сделать некий акцент касательно сельского хозяйства. Здесь действительно очень емко представлены все приоритетные направления для решения вопросов, связанных с продовольственной безопасностью и независимостью. Важный акцент, он не касается компетенции Совета по науке, тот, что нет у нас в стране закона о защите растений. Для такой страны с мощным сельскохозяйственным производством мы смотрим вперед. Если мы говорим про прикладной блок исследований, и именно этот закон, он будет способствовать регулированию как количества средств защиты растений для новых сортов и гибридов, так и, соответственно, будет способствовать тому, что закрывать отдельные направления. То есть у нас сейчас есть сельхозкультуры, например, на которых вообще не зарегистрированы биологические препараты. И так как они занимают небольшие площади, то разработчики-регистранты не идут на регистрацию этих продуктов на этих культурах. И мы фиксируем обращение некоторых союзов, например, Союза ягодных культур, для того, чтобы, соответственно, эта сфера была урегулирована. Просто вот делаем такой акцент, мы будем всячески этому способствовать и, соответственно, решать вопрос. Это действительно будет способствовать оптимальному появлению количества и качества как химических, так и биологических средств защиты растений. Спасибо большое. Честно говоря, так неожиданно для меня, но обязательно посмотрим. Вот, да, будем проявлять интерес, поэтому пользуясь такой случаем. закон нужен, да? Конечно, конечно. И А он вы- есть во всех ведущих аграрных странах мира. Да-да-да. А вы с кем-то уже разговаривали? А мы обсуждали это с Министерством сельского хозяйства. Безусловно, идет планирование некоторое. Кто-то согласен, кто-то говорит о том, что у нас есть закон о карантине растений и так далее. Но, еще раз повторюсь, мы готовы проработать и обосновать, что этот закон нужен. И самое главное, в отделении сельскохозяйственных наук Российской академии наук тоже в этом солидарны. Хорошо. Давайте, можно тогда, Геннадий Яковлевич, чтобы через вас прошло, а я соответствующее поручение Дмитрию Хорошо, Николаевичу мы попрошу обязательно тоже. внимательно. Хорошо? Да. Я знаю, что мы разговаривали, действительно, такой закон нужен. Но мы внимательно еще Хорошо. подойдем, посмотрим. Договорились? Спасибо большое. Есть. Спасибо вам за эту информацию и предложение. Так, пожалуйста, кто еще? Разрешите? Да, пожалуйста. Да-да-да. Уважаемый- Да, Да, уважаемый да, Владимир прошу. Владимирович, пользуясь случаем, я хотела бы поблагодарить за то, что в обновленной научно-технологической стратегии развития страны нашло поддержку предложение Совета Федерации о том, чтобы и в регионах появились свои стратегии. Сейчас очень важна включенность регионов в научную повестку. Владимир Владимирович, мы сейчас вместе с правительством, с Дмитрием Николаевичем ведем такой пилотный проект. Уже 20 регионов Российской Федерации включились, они защищают свои проекты с учетом и федеральной повестки, и особенностей субъекта. Но коль скоро мы законодатели, безусловно, мы считаем, что все приоритетные направления пронизывают в том числе и вопросы совершенствования законодательства. Геннадий Яковлевич у нас выступал в рамках прав часа, и очень содержательно родилось постановление по итогам, в том числе, которое касается и совершенствования определенной законодательной базы. И, пользуясь возможностью, Владимир Владимирович, в свое время мы внесли революционные изменения в Гражданский кодекс, который касается коммерциализации результатов интеллектуальной деятельности и скорейшего внедрения инноваций. Вот когда Андрей Ремович проходил консультации на должность министра обороны, он поддержал предложение о том, мы сейчас мониторим вместе с предприятиями ОПК ситуацию, выделили ряд проблем, чтобы скорейшим образом эти барьеры снять. И я думаю, важно будет Денис Валентинович и Дмитрий Николаевич нам здесь снова объединить усилия для того, чтобы инновации как можно быстрее внедрялись в реальный сектор экономики. Спасибо. Это одна из наших задач, Дмитрий Анатольевич. Что-нибудь здесь скажете про внедрение инноваций ускоренным способом? Владимир Ильич, я немножко о другом хотел сказать, но, безусловно, Скажите о другом. да, безусловно, внедрение инноваций – это
наша общая задача, мы все этим занимаемся и на уровне законодателей, и исполнительной власти, и там, Совет Безопасности старается это поддерживать. Такая законодательная работа должна быть продолжена, в том числе и в части совершенствования последней части Гражданского кодекса, посвященного инновационной политике и охране промышленной и интеллектуальной собственности, то есть авторского права, изобретательского права. Значит, я хотел две вещи отметить, Владимир Владимирович, которые для нас являются ключевыми. Во-первых, по поводу приоритетов критических технологий и сквозных технологий. Мы действительно долго это все обсуждали. Понятно, что совершенство недостижимо в этом смысле, но все то, что сделано, вот эти 7 позиций, они могут нравиться, могут не нравиться. Всегда хочется, чтобы прозвучала твоя личная какая-то озабоченность или что-то, так сказать, конкретное. Но они все-таки, на мой взгляд, вмещают все наши проекты, которыми мы собираемся заниматься, и могут быть рекомендованы, Владимир Ильич, тому, чтобы вы их поддержали. С учетом обсуждения и с учетом того, что здесь прозвучало. Ну и не могу не упомянуть чего-то, какой теме. Здесь сегодня цитировали книжку Лагина. Не могу тоже не отметиться по этой теме, поскольку все начинается с уважения. Но вот старик Хаттабыч для того, чтобы высказать свое уважение, обращался к Вольке не иначе, как Волька ибн Алеша, упоминая, соответственно, его отчество. Вот. И уважение к ученым – это тоже важнейшая составляющая государственной политики и того, чем мы занимаемся. Почему я об этом говорю? Да, сейчас очень хорошая программа по кампусам, и мы ее расширяем. Но, тем не менее, не должна выпадать такая банальная, но важнейшая составляющая, как строительство жилья для ученых. Она у нас шла все последние годы, лет 20, наверное. Но все равно эта потребность сохраняется, и мне кажется, что мы должны дополнительно продумывать инструменты и внутри программы кампусов, потому что они действительно могут включать в себя жилые объекты, и ипотечные продукты, и самые разные другие формы стимулирования строительства жилья для ученых. Потому что вот сейчас жизнь тяжелая, сложная, значит, мы заинтересованы в том, чтобы и наши ученые возвращались, и они готовы возвращаться, готовы работать, но без жилья, естественно, такого рода задачи не решаются. Вот мне кажется, что мы тоже должны обязательно это держать в поле зрения. Равно так же, как и вопросы, связанные с теми учеными иностранными, которые готовы работать, вот вы об этом говорили, Владимир Ильич, несмотря на санкции, несмотря на сложности нашей жизни, может быть, нам нужно тоже подумать над созданием гибких механизмов взаимодействия с ними, потому что они все живые люди. Я имею в виду налоговые и прочие вопросы, касающиеся того, чтобы их труд в нашей стране был защищен. Я дальше эту мысль развивать не буду по вполне понятным причинам, просто чтобы не давать никому ненужных козырей. Но мне кажется, что это для нас было бы очень-очень полезно. Согласен. Мы над этим должны продолжать работать. И обязательно будем это делать. И вот здесь очень важно взаимодействие с регионами. Очень важно, чтобы регионы, понимая важность вот этого направления деятельности, подставляли плечо и в своих программах, чтобы в свои программы включали вот эту составляющую, связанную с созданием условий для должного функционирования научных и образовательных центров. Да, пожалуйста, Елена Владимировна. Да, спасибо большое, Владимир Владимирович. Я хотела здесь по поводу и регионов, и вложений, и инфраструктуры. Вот очевидно, и на примере того, что вы передали Сириусу развивать, а именно олимпийское наследие, я, конечно, хочу сказать, что инфраструктура, она всегда позволяет сконцентрировать ресурсы и повысить всегда отдачу от государственных вложений. И в данном случае я хотела бы отнестись к приоритетному направлению укрепления социокультурной идентичности и уровня образования российского общества. Вот здесь, Владимир Владимирович, можно мягко действовать, когда есть инфраструктура новая,
и она межуниверситетская. И вот здесь одно из предложений, обязательно надо, чтобы педагоги там были, потому что у нас педагоги и педвузы, они сейчас к другому ведомству, то есть в разные ведомства. Поэтому вот внутри этих кампусов обязательно надо предусмотреть места для проживания студентов-педагогов. И там же школы, работающие по модели Сириуса, ассоциированные с Сириусом, лидерского уровня, ведущие школы. И тогда создается вот такая социокультурная среда развития. И мы претендуем вот сейчас, да, при таком уровне приоритетов, мы претендуем на то, чтобы и на родителей воздействовать. Вот эта среда, которая развивается, и вместе с ней развиваются и те, кто там учится в школе, и те, кто там учится в университетах, и те, кто там работает. Поэтому, мне кажется, вот Дмитрий Анатольевич, там и жилье должно строиться. То есть это вот такое комплексное развитие в регионах. И второе, зеркально, я бы хотела предложить готовить кадры в странах активного присутствия и активного инвестирования российских компаний, то есть создавать сопряженные механизмы инвестирования технологий, инвестирования инфраструктуры и экспорт российского образования. Вот на сегодня мы с ОАЭ работаем, есть запросы. Ну вот, например, с Вьетнамом. В Совпетро есть школы, и мы помогаем. И мне кажется, что это зеркальное развитие инфраструктуры, которое точно так же будет и формировать, и удерживать кадры, работающие по нашим приоритетам и вместе с нами. Спасибо большое. Спасибо. Так, пожалуйста. Все? Да, прошу вас. Уважаемый Владимир Владимирович, Алексей Николаевич, АО «Научно-технологическое оборудование», я всецело, как член Совета, поддерживаю разработанный перечень критических технологий, но хочу еще раз обратить внимание на правый столбец, это сквозные технологии, которые появились, их не было в предыдущих реинкарнациях списков критических технологий, они выделены в отдельную категорию, и они крайне важны. Я хотел бы на примере пункта 5, это технологии отечественных средств производства и научного приборостроения, я представляю малую технологическую компанию, которая занимается специальным технологическим оборудованием для микроэлектроники, сказать, насколько важна координация государственных мер поддержки для того, чтобы мы эффективно шли вперед. На примере оборудования, которое мы разрабатываем, я могу сказать, что это чрезвычайно сложное изделие, которое производится на стыке отраслей. Это и специальные конструкционные материалы, это и точная механика, это и прецизионная электроника, это и научное приборостроение, которое на самом деле очень часто интегрировано в технологическое оборудование в качестве контрольно-измерительного, выполняющего функции контроля технологического процесса. На самом деле нет ни одной страны, которая целиком производит все компоненты этого оборудования. Но мы сейчас поставлены в такие условия, что должны двигаться в эту сторону. И, слава богу, в последнее время это движение, оно получило системную поддержку от государства. Благодаря усилиям и последовательным усилиям Минпромторга запущены проекты по разработке новых видов специального технологического оборудования. Министерство образования и науки запущена программа по научному приборостроению. НРФ в рамках направления микроэлектроники также проводит ряд проектов, связанных с оборудованием. Принято решение о направлении грантов Фонда содействия развитию малых форм предприятий, также на комплектующие для специального технологического оборудования. И вот в вашем вступлении у вас было очень важное слово – это координация. Вот здесь эта координация очень важна, потому что есть очень большой соблазн при разработке сложных видов оборудования посчитать, что какие-то компоненты, благо их не так много, нужно, мы как-нибудь приобретем. Но на сегодня мы фактически отрезаны от рынка комплектующих. И не надо питать иллюзий, этот процесс будет продолжаться. Поэтому не должно быть не очень важных вещей на этом пути. Поэтому необходимо, по всей видимости, усилить здесь и роль экспертизы Академии наук, которая очень активно участвует в поддержке, в развитии этого направления, для того, чтобы усилить эту координацию. Ну и небольшой вопрос в части поддержки я бы хотел поднять. Предприятий, так уж сложилось, которые занимаются нашим направлением, не так много, и среди них нет крупных предприятий.
И мы сейчас столкнулись с тем, что в текущей ситуации находимся в ситуации очень резкого роста, когда из компаний, штучно производивших сложное технологическое оборудование, мы должны очень быстро превратиться в заводы, которые должны будем производить это оборудование десятками штук в год. И здесь, конечно, любая поддержка, любые, в том числе налоговые льготы, очень важны. Вот, Минпромторг Российской Федерации уже достаточно давно пробивает вопрос по присоединению нашего направления к налоговому маневру 2.0. Но пока вопрос так и не решен. То есть фактически все переделы радиоэлектронной промышленности такие как конечные изделия радиоэлектроники, электронные компоненты, технологии производства ИКБ, специальные материалы, они являются радиоэлектронной промышленностью, а средства производства, которые лежат в основе, таковыми не являются. Соответственно, мы не можем претендовать на соответствующие налоговые преференции, которые сейчас были бы чрезвычайно востребованы для решения задач быстрого развития наших производств. А сделать это необходимо, потому что средства производства, ну не только по нашему направлению, они, безусловно, лежат в основе технологического суверенитета государства. Спасибо. Я с вами согласен. Это основа основ, и поэтому нужно сделать это. Ладно? Я вас прошу это проработать и согласовать с Минфином. Я с ними тоже поговорю. Но это самая база. Если позволите, мы стараемся, естественно, там обеспечивать компенсацию процентов ставок по кредитам, которые привлекаются, в том числе льготные займы, там и фонды развития промышленности, и капитальные гранты и так далее. Но это прямые выпадающие доходы, расширение сегмента отраслей. Но, как вы поручили, мы с Минфином отдельно отработаем. Все время в одно и то же упираемся. Это не выпадающие доходы, их просто нет. Этих доходов на них рассчитывают, но если не помочь им развиться, то тогда их и не будет никогда. Отработаем с Минфином. Мы же все время крутимся вокруг этого постоянно. В разных сферах одно и то же. Надо доработать. Ладно? Спасибо. Завершаем. Я хочу вас поблагодарить. Результатом нашей сегодняшней работы будет указ, который подготовлен, он будет подписан. Указ называется «Утверждение приоритетных направлений научно-технологического развития и перечня важнейших наукоемких технологий». Я бы все-таки попросил доработать некоторые вещи и согласиться с Алексеем Евгеньевичем, хоть мы с ним и подискутировали, но все-таки упоминание атомной энергетики или в направлениях, в приоритетных или в перечне важнейших наукоемких технологий все-таки где-то это, наверное, лишним не будет. Тем более, что это фишка, и здесь у нас есть явные конкурентные преимущества. Мы здесь во многом являемся лидерами без всякого преувеличения и натяжки. Поэтому ничего здесь такого лишнего не будет. Вот. Всем вам большое спасибо. Надеюсь на продолжение нашей совместной работы в будущем. Благодарю вас.